90 років виконала спортивній організації Динамо. На студії заслужений тренер України, заступник голови фізкультурно-спортивного товариства Динамо, Барський Валерій Євгенович. Доброе утро. Доброе утро. Валерій Євгенович, 90 лет. Это не шуточная цифра спортивної організації Динамо. Давайте поговоримо о том, с чего все начиналось, что за організація. Пусть знає, що с це. це. что это. 90 лет назад в городе Харькове на то время столице Украины состоялось учредительное собрание на то время рабочей и крестьянской милиции, представителей и проходительных органов, на которое было провозглашено создание на территории Украины физкультурно-спортивного товариства «Динамо». С тех пор, вот 90 лет назад, мы насчитывает ход истории развития нашей организации. «Динамо» – самая старейшая спортивная организация на Украине. В Николаеве да, спортивная в организация развивается с 30-х годов. Точкой отсчета является шлюпочный, шлюпочный поход, самый длительный на то время, Николаев-Москва. Часть территории наши грибцы проходили даже по суше, переносили лодку на специальных техачах на руках где-то. Вот, и до Москвы прошли. Вот, на то время не было водной артерии, через Днепр прошли на, до Москвы. Вот с тех пор начинается отсчет Николаевская организации Динамо. На улице Спортивной, 15 находится водная станция. Вот именно с этого места на, это было у, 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 хорошее украинское слово, улюбленная миссия противников прокурорных органов Миколаевщины, где они собирались своими семьями, занимались плаванием, занимались гребли волейболом вот это три вида спорта с которых начиналась наша николаевская областная организация динамо сегодня очень много у нас есть <coughs> блистательных международных побед в нашей организации это прежде всего конечно наша олимпийская чемпионка ольга харлан спортивная команда службы безопасности украины Она относится к нам она работник инструктор, инструктор спортивной команды Службы безопасности вместе с э, Еленой Хомровой, они выиграли Олимпийские тоже сотрудница Парх... э, Службы безопасности Украины. Это майор милиции, первый чемпион мира, двукратный чемпион мира Игорь Гайдамака, майор внутренних войск, поправка. Mm -hmm. Это подполковник милиции, чемпионка мира, призер Олимпийских игр Инга Бабакова. Вот это... Вы знаете, ряд, я думаю, если я сейчас всех начну перечислять, то ну, И, И, Илья Кваша, тех, кого знают сегодня, Илья Кваша, это член спортивной команды внутренних войск, тоже наш динамовский спортсмен, первый участник Николаевская областная «Динамо» на международной арене о себе заявила еще в 1964 году. Виктор Запорожец, сегодня тренер по боксу, был участником Олимпийских игр еще тогда в, в, в далеком Мельбурне и завоевал там пятое место. Последний участник Олимпийских игр по боксу это Кличко Александр. У нас три боксера участвовали на Олимпийских uh -huh. играх: Запорожец, Машкин. Кстати, Машкин это тоже майор милиции, это серебряный призер чемпионата мира, это чемпион Европы, это участник Олимпийских игр, только по, скажем так, предвзятости судейства он не завоевал олимпийскую медаль. То есть сегодня Николаевская организация динамо это детская импортивная школа которая объединяет 500 николаевских мальчишек и девчонок. Это 42 коллектива физической культуры в области. Это представители прохоронных органов управления внутренних дел Николаевской области, это Николаевская прокуратура Николаевской области, Министерство надзвучайных МЧС, надзвучайных ситуаций Николаевской области, это налоговая милиция, это таможня Николаевская, это суды юстиция сегодня все право... правоохранительные структуры объединяются под флагом динамо николайском динамо более шести тысяч членов нашей организации сегодня являются динамовцами Ничего себе, но я так понимаю, что список можно продолжать. Вообще организация легендарная получается. Потому что Ольга Храма, конечно же, мы все знаем олимпийскую чемпионку, многократную. Мы гордимся этим. И не только вы эти имена называли. А какие результаты есть на сегодняшний день? Какие еще есть секции? Как, раз, как развилась эта организация? Ну, у нас основная база, на которой мы проводим свои тренировки, это улица Спортивная, 15, водная станция. И здесь в Николаеве в парке Шуры Кобера Вити Хаменко. Тир. Это те спортивные объекты, которые находятся в городе Николаеве. Значит, у нас на территории водной станции э, существует детская спортивная школа. Приоритетными видами спорта является борьба самбо дзюдо, гребля на байдарках и академическая гребля, бокс. Это приоритетные виды спорта. <coughs> в любой момент вы можете зайти на нашу базу, увидите массу мальчишек и девчонок, которые занимаются этими видами спорта. Э, недавно, к сожалению, <coughs> из-за экономических проблем с нашей территории ушел такой вид, вид спорта, как фехтование. Кстати, Оля Харлан у нас фехтовальщица. Как казалось бы, противоречие перспективный вид спорта, который развивается. А почему Получ... так а получается? Получается потому, что кроме вот этих 6 тысяч членов общества «Динамо», само «Динамо», к сожалению... Нет финансовой поддержки ни с городского, ни с областного бюджета. Сегодня коммунальные платежи, которые вот у нас сегодня залы холодные, потому что мы экономим каждую копейку. И вот у нас мы существуем сегодня только за счет членских взносов, которые э, э, сдают члены общества Динамо. А с той коммерческой деятельностью Динамо это громадская организация. Нам дозволено заниматься господарской деятельностью. Мы занимаемся предоставляем платные услуги на базе отдыха, в отчаякове сегодня нам э, город Киев не вернул больше миллиона гривен за оздоровление которые мы дали, вот, и у нас такие проблемы возникли, что вот сегодня залы полные залы детей, но они холодные, потому что вы знаете проблемы с газом, тарифами, которые есть, и мы саматульский сегодня эту проблему решить, к сожалению, не можем. Мы неоднократно обращались и городским, и областным, и областным властям. Они говорят, ну у вас дети динамовцы, они не жители города Николаева, они жители города э, Николаевской области. Вот сами решайте свои проблемы. Знаете, спасение утопающих, дело самих утопающих. утопающих. Но мы стараемся выплыть, конечно, стараемся выплыть. Вот, доплыли до 90-летия спортивного общества Динамо, надеемся, и до столетия доплывем, и надеемся, нас услышит сегодняшняя власть, которая пришла э, руководить областью и городом и какое-то внимание нашим, нашим жителям, детям, правоохранителям. вы знаете, ну как бы доказывать, что, что милиционеру нужно учиться где-то стрелять или отрабатывать приемы самообороны, для этого если и создавалась спортивная организация «Динамо», доказывать это сегодняшним руководителям, я думаю, это неправильно, грамотный и нормальный руководитель области должен понимать, что такие условия нужно создавать, если мы хотим мирные улицы, спокойное небо, чтобы наши правоохранители, правоохран работники проходительной системы были профессиональными в своей сфере деятельности. Если мы хотим, чтобы дети этих работников, и вообще у нас не только занимаются дети работников проходительной сферы, у нас любой житель Николаева области может прийти в секцию Секция у нас в основном бесплатная, у нас есть только платная секция по киока, шин карате, это она платная секция. Вот сейчас мы развиваем футбол, детская и юношеская спортивная школа, в основном э -э, за счет родителей она держится, все остальные секции они бесплатные. Поэтому вот, как бы, зарабатывать денег приходится на сдачу спортивных объектов в, ну, коммерческим группам, в то есть свободное время, которое у нас бывает, за счет этого мы и выживаем. Валерий Ильич, ну, к сожалению, сейчас такое время никому да. не сказать, что кому-то легко. Но давайте поговорим про ваше 90-летие все-таки. как вы отмечали э, эту дату в своем э, кругу? Значит, э, сегодня э, вечером у нас такое будет, скажем так, <клес> у нас сегодня на базе проводится э, в честь 90-летия, у нас все соревнования, которые были в этом году, они присвящены этой речнице 90-летию Динамо. Сегодня будет у нас Динамиада по самбо, завтра у нас будет матчевая встреча между президентом Николаевской областной организации и администрации Вот господин кремний господин Мериков обещали тоже прийти, одеть футболки и поиграть с нашими прокурорами, с нашими начальниками УВД, с таможней и пенитенциальной службой. То есть, сегодня моя задача не просто проводить, а действительно заставить людей двигаться, заставить заниматься физической культурой и спортом. И вот одним из шагов вот в этом направлении будет такая матчевая встреча между представителями областной администрации, областной рады и президией Николаевского областного города До этого буквально <как> за две недели у нас был праздничный в, управлении, в Доме культуры управления внутренних дел праздничный такой праздничная конференция, на которой мы пригласили ветеранов нашего спорта. Это бывшие зампреды, бывшие руководители э, наш, нашей организации, э, начальники УВД, э, бывшие генералы. Пришли, мы их поздравили, подарили подарки. Были отмечены коллективы физкультуры, где развивается э, спорт. Вот почему нигде не было по городу милиции. Они все были у вас. Наверное, да. Наверное, да. Спрятались в Доме культуры, и мы в теплом таком, знаете, семейном кругу поздравили тех людей, которые отдавали свободное время от работы занятия физической культуры и спорта. Ну, мы строим новую страну. И если вы посмотрите на Запад, то люди везде как бы стараются двигаться, бегать, ездят на велосипеды, то есть стараются держать форму подтянутого стройного Но сейчас человека. Развивается, тоже и слава богу, и на у нас богу. да, слава богу, на Украине в последнее время да, сегодня если мы смотрим коммерчески. Плохо, что коммерческие, вот спорт лайф, фирма, которая развивает в Киеве, в, в Одессе, у нас пыталась свои м, культурные фитнес-клубы, есть у нас и платные фи, фитнес-клубы. Но вы знаете, не всегда жители города Николаева, да и Украины могут найти деньги, чтобы уделить внимание себе. Поэтому я считаю, что такие спортивные общества, как Динамо, Украина, Спартак, они имеют право на жизнь и ту деятельность, которую они развивали еще Раньше при Советском Союзе бесплатно предоставлять свои спортивные сооружения для жителей города и области. В этом нужно двигаться. Это, я думаю, залог здоровой нации. Последний вопрос. Какие у вас планы на будущее? Может, дальше будете как-то развивать свою организацию, добавлять новые новые направления? И все-таки фехтование к вам наконец-то вернется. Да, вы знаете, фехтование оно и зародилось Динамо. Мне очень больно и обидно, что так получилось, что мы не нашли общего языка с городскими властями, чтобы сохранить фехтование. У нас есть, но, к сожалению, секция фехтования дискуссии спортивной школе, она занимается в Октябрьском районе. Там при школе есть наш тренер, которому мы платим деньги, который развивает фехтование. Сегодня хотелось бы шахмат на... увидеть шах на встречу городских или областных властей и чем больше чем больше будет движение на встречу тем больше будет бесплатных секций с разных видов различных видов спорта у нас там есть и искусственная футбольная площадка у нас есть на водной станции спортивный зал крытый у нас есть два борцовских зала зал бокса то есть тир на территории Динамо, на территории парка шуры кобера викихоменка у нас есть водная у нас есть оздоровительная база в очакове где дети могут с тренерами выезжать и оздоравливаться. То есть сегодня все инфраструктура динамовская, она, слава богу, развита, она не продана, как в других обществах. Распродали все, и сегодня у разбитого крыта. Динамо сегодня это спортивные объекты, это люди, это дети. Поэтому я думаю, Динамо должно развиваться, развиваться и развиваться. Спасибо вам большое, надеюсь, что после этого эфира представители нашей власти вас услышали и в нашей стране, в нашем городе наконец-то обратят внимание и на спорт в том числе, потому что это немаловажно. Спасибо большое, я хотел бы пользоваться случаем э, привитаты всех динамовцев, всех руководителей силовых структур, которые помогали эти, в эти 90 лет развиваться нашей спортивной организации, тренерам, работникам, которые обслуживают спортивные споруды, всем динамовцам, уважаемые коллеги, с праздником вас. Я думаю, мы доживем и до столетия спортивного общества. Динамо всего самого лучшего, спокойного, мирного неба, вам всего самого здоровья. Ну и приходите к нам на свое Динамо заниматься спортом, повышать свое здоровье, повышать свой спортивный, спортивный профиль, спортивную квалификацию. Спасибо.